Скромный ежик жил да был, был не первым номером, как дышать разок забыл. И, конечно, помер он, после вспомнил, как дышать, и воскрес немного, и сказал: не мне решать, но я видел Бога. Ежик важен в качестве примера, очень, скажем, укрепилась вера. Звери дружно ежика спросили: если видел, ты, наверное, в силе рассказать о Боге, что он из себя. Мы не будем строги, торопя тебя. И сказал им важный еж: разложу по полочкам, Бог на ежика похож, дань отдам иголочкам. Весь он иглами зарос и в клубок свернулся, чуть показывая нос. Но я потом очнулся, ежик важен, всяк решил воскресну. Страх был сглажен, стало интересно. Раньше звери плакали, что сдохнут, нынче ж, веря, более не сохнут. Если там за гробом есть и правда Бог, жить мы будем вечно, мир не так уж плох. Стал известен и любим в зоопарке еженька, все хотят водиться с ним. Дескать, как там боженька, проезжая стихи кино, даже обвенчался. Вдруг и слон: дышать темно, и упав скончался. Но слоник ожил, тоже, блин, занятно. Как там, боже, видел же, понятно. Ежик, врушка, бог огромно дивный, морда, хобот, три обхвата бивней. Звери на воскресших горестно глядят, поняли, что оба нагло им пи... врут.